На конкурс дети читают стихи Михайлов Матвей, 9 лет, Александр Сергеевич Пушкин, «Зимнее утро». Мороз и солнце день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутые негой взоры, навстречу северной авроры, звездой севера есть вечер. Ты помнишь, вьюга звезд на мутном небе мгла носилась, луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачные желтела, и ты печально сидела. А нынче погляди в окно, под голубыми небесами, великолепными коврами, быстро на солнце снег лежит, прозрачный лес один чернеет, и есть сквозь синий зеленеет, и речка под льдом блестит. За комнатой янтарным блеском озарена, веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать, уезжать, но знаешь, не видеть я сам никого за плеч. Скользя по утреннему снегу, друг милый, придадимся бегу нетерпеливого коня, и навестим поля пустые, леса недавно столь густые, и берег милый для меня.